Ассаламу алейкум. Это информационная программа «Неделя». Меня зовут Ислам Ершов. И вот о чем мы расскажем вам сегодня. В Чеченской Республике дали старт строительству сразу 12 новых мечетей. Их возведут в тех местах, где была острая необходимость. Все вынужденные переселенцы из Палестины в Чеченской Республике будут обеспечены жильем. Региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова начал возводить для них дома в Грозном. В Чеченской Республике побывала делегация из Объединенных Арабских Эмиратов. Гости посетили достопримечательности, ознакомились с культурой и экономическим потенциалом региона. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах. Пятничную проповедь прочитал богослов Магомед Саралиев, который рассказал о ценности месяца Раджаб. Аллах дал бахши силах дал Кур'ан чуах, Аллах дал кулин хилол хейнан, билгал бехн шит бухт бу, от шит бухт юкаха, ша билгал бехн би бухт бу ба Аллах дал, харам бин ша, харам бухт бу, иту би бухт бу ша ба Аллах дал. فلا تظلموا فيهن أنفسكم أتشا بيلقى خلال يزخين شوها شاي دومشنا ظلم مديل أشبه الله دال كنوش ليه درتاني قتاد أصباح دال إنخي ثنبول سنها دال بيلقى خلال يزخ خين شوها عمل سوي أكر دال دقو ديش دحون أتخين شوها حين خلال عمل قيش خين شولا دقو الله دال يالوش دحون أس دال بيلقى خلال خين شوها هو عمل أحيرا قيش خين شولا إيرشوه دحون باه هون قال الله ده شيء قرآن جح بيلقى الدق شا بيلقى ليكن خلو الخن شا بيلقى ليكن خلو بيلقى وإيلر تون سيدر دال يزين خلو الخن يزير إزديله كير الدهون قال كيف الله ده مصو زمان شوها قستن تو الله ده بيلقى ليكن خلو زمان شوها ديله كير شارع دويله كوي. По завершении проповеди верующие выстроились в ряды и совершили пятничную молитву. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего. В первый рабочий день 2024 года в Чеченской Республике началось строительство сразу 12 новых мечетей. По поручению главы региона святыни построят в районах, нуждающихся в более современных и вместительных религиозных объектах. Все расходы взял на себя региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Сюжет Хавы Айдамировой. Белоснежная мечеть в восточном стиле украсит новый строящийся район Грозного. Святыня рассчитана на 5000 человек. В торжественной церемонии принимают участие почетные гости. Первым к выступлению приглашают главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Хаджи Кадырова. Но он передал приветственное слово муфтию региона Салаху Хаджи Межиеву в знак особого уважения. Рамзан Хаджи, да, ликанс бихам байл хазач балхацан шодадулуш. Танц андинаха ويمخها شيت ماجدك ده عدو الوشدو شيت ديلز عندنا عدو الدر إذا نعمة دوق نعمة دويز بيركة دوق بيركة دويز ده لا В своем выступлении Рамзан Хаджи Кадыров отмечает, что села и города растут высокими темпами. В связи с этим в республике возникает необходимость в постройке более вместительных мечетей. وديقردو أدمشن دانا ومخ ديشل تان برت عملية دانا دقة شيء رزب ده دق ماجي باغمت دانا خليت روي ديقردو شنا مفتي واشم دقة على صدق ردو لشتك دان شيت دو دست دادا مولا دانا قيد دان حاجة عايش قيد دانا ماجيك شيء دانا وي مسيري دان ماجيك ديك دان تولا خلص دان ماجيك شيء دان دي دوي دا مولا. Новая мечеть будет названа в честь религиозного деятеля, богослова Дауда Хаджи Мусаева. Он был учителем муфтия Чеченской Республики. Салах Хаджи Межиев рассказал перед открытием о жизни Дауда Хаджи. داود حاج دالديق الويل ذا شاء وق علم سقور ديك سقور أصديل مصطشنا وبيستشنا دقر دعاء الولش ماير سان دعاء لاتنا ولش شيء سيت ديغة سات أمر سان دعاء الولش شقوا الله ور ديل أولى أشبير شاء Участники мероприятия дали старт строительству будущей мечети. Собравшиеся прочитали дуа и зарезали жертвенное животное.
Еще одна не менее красивая мечеть появится на улице Фасадная. Она рассчитана на 3000 человек и будет носить имя Зелимхана Кадырова. Новую мечеть возведут и в селе Валерик. Она будет рассчитана на 2500 человек. Старая мечеть села Валерик рассчитана на 800 человек. Она уже не вмещала верующих, особенно на пятничную молитву. Многие молились на небольшой площади перед мечетью. Принять участие в значимом событии пришли старейшины села, представители духовенства, а также местные жители. Они прочитали дуа и совершили религиозный обряд зикр. Всего в первый рабочий день 2024 года в Чеченской Республике начали строительство сразу 12 новых мечетей. Эта цифра будет только увеличиваться. Хавая Демирова, Имам Юсупов, Юсуп Эжиев, Аслан Висхаев. Неделя. Глава региона посетил театр юного зрителя. В поездке его сопровождала заместитель председателя правительства Айшат Кадырова. После реконструкции культурный объект был превращен в настоящее царство детей и подростков, отметил Кадыров. Также он отправился в одно из самых передовых и популярных мест Грозного, во дворец ивент-агентства «Ирседе». Там активными темпами идут восстановительные работы. Данная площадка крайне удобна для проведения различных масштабных мероприятий. Подробности в нашем следующем материале. Масштабная реконструкция преобразила здание театра юного зрителя Чеченской Республики. С инспекцией его посетил глава региона вместе с заместителем председателя правительства Айшат Кадыровой. Ремонт здания проведен согласно всем нормам и стандартам. Каждый день юных зрителей ждет множество постановок и программ. Коллектив постоянно совершенствует репертуар. Сразу после делегация с инспекцией направилась во дворец ивент-агентства «Ирседе». Там проходят реконструкционные работы. Как отмечает глава республики, это один из самых значимых и популярных объектов Грозного. В нем возможно проводить мероприятия любого масштаба. Вся работа уже все закончена. Остался керамогранит, когда закончится пыльная работа, покраска и все готово. Отделочные работы находятся на стадии завершения. Уже приобретена мебель и установлена вся необходимая техника, отмечает мастер по архитектуре, помощник главы региона Дыни Мадаев. Чисто отделочные, под покраску пенечки отпрошли, они шкурки шел, да ему свет приглушили, чтобы гореть неровность. Сейчас они уже под покраску готовят. Керамогранит, да, керамогранит, они, в принципе, мебель готова, приехала, технику все поставили, тоже готово. Люстры повесили, шеф. Объект станет одним из самых востребованных не только среди жителей региона, но и из числа приезжих, отмечает Рамзан Хаджи Кадыров. Ислам Иршов, Аслан Висхаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. Фонд Кадырова строит коттеджные дома для вынужденных переселенцев из Палестины. Такое поручение дал глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров. Он лично посетил стройплощадку и дал официальный старт строительству. Там же он встретился с самими палестинцами, которые были крайне рады увидеть его. Сюжет Шамила Эрсанбиева. Под восторженные крики палестинцев первый ковш земли вынут. Теперь остается лишь вести обратный отчет до заселения. Коттеджные дома для вынужденных переселенцев из сектора Газа в Чеченской Республике начал возводить региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова по поручению главы региона. Он прибыл лично разделить с ними эту радость.
Рамзан Хаджи Кадыров первым отозвался на боль палестинцев, отмечает руководитель Миннацинформа Чеченской Республики Ахмед Дудаев. По его поручению в сектор Газа отправлено около 100 тонн продуктовой помощи, медикаментов, 20 тысяч семей получили финансовую помощь. Кроме того, регион принял наибольшее число беженцев. Они размещены на территории оздоровительного лагеря и обеспечены всем необходимым. А 30 человек уже трудоустроены. 206 35 семей Рамзан بقى دوزولش بخير هو دوزلي هقان شو يشول تكنيك يج أبرودوني يج تلفزيون استرالنا مشان هو هلادينك هقان استريتوري تاع يشدول شادول هما أعلى تويشدو استريتوري تاع كان ماجد دو спортзал يو бассейн. Чеченский народ прошел такой же путь, что и палестинцы, отмечает глава региона Рамзан Хаджи Кадыров. Он выразил надежду, что притеснители в лице Израиля и западных стран получат скорейшее воздаяние. Есть у нас такие государства, как западноевропейские, они, используя слово «демократия», уничтожают целые государства и не стесняя говорят, что это демократия. Ну, на все волю Всевышнего мы надеемся, что скоро времени мест настигнет и они свое получат. Я вам желаю счастья, мирное небо над головой. И вы будьте уверены, столько, сколько вам нужно, что вам необходимо для жизни, все будет сделано у нас в республике. От лица всех палестинцев в Чеченской Республике выступает главный координатор вынужденных переселенцев Юсуф Дибу. Он благодарит главу Чеченской Республики, весь чеченский народ и президента России Владимира Путина за оказываемую помощь. Мы будем солдаты под ваши командирования, и под руководством президента Российской Федерации Владимира Путина в хорошем и в плохими временами, дай Бог. Спасибо за то, что вы нам делали. Здесь же сообщили о еще одной приятной новости. Все 206 палестинцев, находящихся в Чеченской Республике, получат по 100 тысяч рублей от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Уважаемые братья и сестры, у меня поручение озвучить решение главы республики Рамзана Ахматовича Кадырова всем вынужденным переселенцам из сектора Газа, которые здесь присутствуют, выделить из фонда нашего первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова по 100 тысяч рублей. Кроме того, хочу добавить, что на данный момент, на сегодняшний день, вся оказанная помощь вынужденным переселенцам, включая гуманитарную помощь, отправленную в сектор Газа Рамзана Ахматовича, уже потрачено по вашему поручению внебюджетных около 130 миллионов рублей. Завершилась официальная часть прочтением дуа. После этого глава Чеченской Республики лично пообщался с вынужденными переселенцами. Они в первую очередь поспешили сделать с ним памятную фотографию. Дома для вынужденных переселенцев из Палестины расположатся в очень удобном месте. Рядом новый детский сад, большая школа, а до центра Грозного всего 5 минут езды. Шамиль Аль-Санбиев, Имам Юсупов и Ибрагим Батаев. Неделя. Глава региона провел расширенное совещание по теме выборов президента России. На нем присутствовали представители органов законодательной и исполнительной власти, члены правительства и главы муниципалитетов. В Чеченской Республике будут работать 20 территориальных и 520 участковых комиссий. Все подробности далее в сюжете. Подготовка к выборам и создание условий для избирателей – очень объемный и ответственный процесс. У Чеченской Республики не должно возникнуть никаких проблем, тем более, что опыт в таких делах уже имеется, отмечает Рамзан Хаджи Кадыров, начиная расширенное совещание. Мы понимаем, как провести выборы дома. Мы умеем, мы должны быть наготове, и расслабляться нам никак нельзя дома. Чеченская Республика занимает лидирующие позиции по качеству проведения выборов, говорит руководитель администрации главы правительства региона Галас Таймасханов. Рамзан Ахматович, под вашим руководством Чеченская Республика
традиционно занимает лидирующие позиции по качеству организации и проведения выборов, референдумов различных уровней. На территории Чеченской Республики по состоянию на 1 января 2024 года зарегистрировано 807 703 избирателя. Постоянно действует избирательная комиссия Чеченской Республики, 20 территориальных избирательных комиссий и 520 участковых избирательных комиссий. Избирательные участки соответствуют требованиям безопасности. Созданы все необходимые условия для людей. В середине 2023 года, благодаря руководству администрации главы и правительства Чеченской Республики, совместно с администрациями муниципальных районов, городских округов и соответствующими службами была проделана работа по обследованию помещений для голосования избирательных участков на соответствие требованиям пожарной безопасности, антитеррористической защищенности, санитарных норм и доступности подъездных путей для инвалидов. В организации процесса голосования избирателей задействовано 520 избирательных участков, 10 из которых временные. Общее количество задействованных членов комиссии всех уровней составляет более 4700 человек. В выборах президента России жители Чеченской Республики примут самое активное участие. В этом нет никаких сомнений, отмечает Рамзан Хаджи Кадыров. Ислам Ершов и Ибрагим Батаев при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя». Также встреча, посвященная предстоящим выборам, прошла в Шалинском районе. В ней приняли участие руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Галас Таймасханов, председатель избиркома региона Умар Байханов, руководители ведомств и образовательных организаций муниципалитета. Все они отметили важность предстоящего события и необходимость участия в выборах. Тага да лоч и да шхуй хилар гойчхилдиз кэчуаван кэкажто сырбар кэчу и так китурвар бошсаша соу и да диште гесиния токто ал эцхалте даула нах кита бин война ости бин белги бин ардол дишто. Чеченскую республику посетила делегация из Объединенных Арабских Эмиратов во главе с директором Университета гуманитарных наук Мухаммада бин Заида, доктором Халифой Мубараком Аз-Захири. Встретил гостей министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев. Для гостей была подготовлена насыщенная программа, которая включала в себя экскурсию по святыням и достопримечательностям региона. Их познакомили с чеченской культурой, кухней, а также экономическим и промышленным потенциалом. Вся рабочая деятельность Ахмада Хаджи Кадырова проходила вот за этим столом, и все предметы, которые находятся на рабочем столе, они хранят воспоминания о нем. Также делегация посетила фонд имени шейха Заида по поддержке предпринимательства и инноваций. Они обсудили вопросы сотрудничества Объединенных Арабских Эмиратов и Чеченской Республики в областях развития малого и среднего бизнеса. На этом у меня все. Увидимся ровно через неделю. До встречи.